Мама огромная, старшие по дому вообще всегда рады угощать. У нас есть особый пятачок, где мы можем угостить. Кто желает блинов, можно сверху не падать за блинами на человека. Все вот отведают обязательно. Предками, дедами, отцами, ну и, конечно же, нами, современными людьми. Напоминаем, что Масленица отмечается ровно 7 дней. Все это время люди радуются, поют песни, водят хороводы, ходят за угощением друг другу. Вот и мы с вами должны сегодня встретить Масленицу широкую, поиграть в спортивные игры на разные конкурсы. Идем. Готовы? Предприятия и управляющая компания «Жилищных 4» сегодня будут раздаривать призы. Дорогие россияне, амичи, давайте поздравим друг друга, пожелаем добра, счастья, любви. Вот совсем, казалось бы, на днях мы здесь встречали Новый год. И так стремительно пробежало время. Да, это здорово, что мы сегодня встречаем первый день весны. Радости, солнца и надежды. Так стремительно бежит время, поэтому самое главное, что хочется сказать всем. Давайте будем любить, еще больше дорожить друг другом, беречь, дарить много радости, тепла, жить мирно, дружно и по-соседски. С праздником, родные! И сегодня прощенное воскресенье по доброй православной традиции. Давайте простим друг другу все обиды, забудем упреки и будем жить и радоваться. Простите и вы меня за все. Вошла в избу девица, двери распахнула. Это просто масленица, в гости заглянула. Уши дерево сзади, печка жаром дышит. Начинай печь блины, пальчики оближешь. Наши русские блины просто объедение. Со сметаной, с икрой, с маслом и вареньем. Почитай весь народ масленицу нашу. С веселением найдешь праздника и краше. Скоро жару посмотреть, вкусные блиночки. Всем, кто хочет, подходите, кушайте, дружочки. На морозе веселее. Вокруг ряженый в лесу, косолапый Миша. Медовуха хороша, пейте во здоровье. Ай да русская душа, дайте ей раздолье. Наши русские блины просто объеденье. Со сметаной и с икрой, с маслом и вареньем. Почитай весь народ масленицу нашу. Веселее не найдешь праздника и краше. Молодые на санях веселятся все кругом, гости зазывают, смех погнали.
к нам пришла, щедрым угощением. Масленица к нам пришла, щедрым угощением. Масленица к нам пришла, щедрым угощением. Чего ж мороз хорош, эй, скорее в сани, лучше в мире не найдешь нашей русской бани. Едем париться, париться, чтобы не состариться.